Филя зайца с тиками. В году он все время здесь сидел. Было его любимое место. В этом году то ли они его не узнали. Пес себе прилетел. Ну, не заведется. Ничего не прилетел, а кайф. Пакетиком трясут. Собираются клюнечко. Что? Чип в котлетка. Да. Даже не на один зуб. Вот так. Тигрица снова выпометил эту тебя. Молодой. Витя, ты довыделывался. Теперь будешь пахнуть тиграми. А там сысаки укладываются. Витя заинтересовался. Там ты же еще молодой. Вот интриганка пришла разбрасывать здесь свои феромоны. Мальчишек ссорить между собой. Зовите его за Филип Бетра стоит. Тигриная. Давайте перекличку. Фига, Витя. Если вы уже лев или вы львы. Главное, чтобы вы не ссорились из-за каждого хвоста. А, надо. Нет. Фига не готов. Скажи, я просто так, я просто понюхал. Чем пахнет? Сразу тихо. А Витя, по-моему, уже не прочь поволочиться за хвостом.
Смотри, чтоб тебе там не перепало. От взрослых львов. Дамский угодник. Скажи, не для того мама квітки вистава. Еще год. Пока Филя держит львиную оборону, Витя далее отворот поворот. Ничего, через год отыграешься. Через год сами будут бегать и уговаривать. Ты еще поторгуешься. Опять отгоняет. Своей. Никто там, по-моему, и не претендует на твою зазвону. Ой, лапой погладил. Что придерживает? Как-то так все-таки далековато, не вижу отсюда. Мама чоли, что ли? Ты ли чоли? Нагулялась с малышом. И все-таки перешла к Персею. Дня три бегал все. Пытался поссориться с малышом за маму чоли. Тигры выясняют отношения. А тут чип решил подкатить. Скажет дама. Вы свободны? Не для того, мама, плитка весела. И не для тебя, чип. Явно у дамы какие-то планы. Ну и что ты нарываешься? Оно тебе надо? Вот такие звуки вечерней саванны. Древний саван, хлебавший пошел. Чипа, что ты там забыл? Ты заступиться захотел? За Филю. Мне кажется, он все-таки против тигров. Решил, их много, а Филя там один. Мне кажется, что Чип все-таки решил отстоять, помочь львиную братью. Молодец, Чип. Ты редко помогаешь кому-то, кроме брата. Может, это как раз тот случай. Thank you.
Филя, нет, чтобы просто уйти оттуда? Не вариант. Лучше сидеть и оказаться. Все, остались два против одного. Перевес на нашей стороне. Львино-тигриные интриги. Тайка, львов, тайган.